Все больше и больше э, частей патриотически настроенных сейчас прибывают в зону АТО. Вот наш батальон, третье батальон с гвардии после формирования прибывает буквально через 10 дней. Поступает новая техника. Ну, я считаю, что э, кольцо АТО сжимается. В общем-то, Конечно, еще есть определенные проблемы, связанные с тем, что не полностью это кольцо сжато, но это вопрос уже, это вопрос уже времени. То есть я оцениваю оптимистичную ситуацию. Я думаю, что с той стороны тоже в общем, подготовленные боевики, поэтому они в общем -то, воюют достаточно профессионально. Я паники особо не видел, но их надо уничтожать, тут не надо ждать паники. Главное перекрыть границу и закончить в этих двух локальных местах. Ну, Я там слышал про гуманитарный коридор, раз уж довели до такой, до такой ситуации, необходимо спасать население, конечно же.